Профессиональный ремонт пластиковых окон, ремонт окон 63, запчасти и аксессуары для окон ПВХ. Сегодня 5 января. Ветер такой, что мы дверь даже не можем открыть. Ну, практически. Замуровали нас как будто. На улице что там творится? И пока ехал по дороге, там плакаты снесли, указатели. О, кое-как открыл. Смотрим на улицу. Так что, возможно, в окна задувает у вас. Если шипит и сквозняк дома, то значит продувает уплотнитель, или нужны регулировки, или устранение недостатков. Мы находимся в южном городе. Вот ветер, серьезный ветер. Решим проблему с окнами.